Все нормально. Добрый день, друзья! Я вас приветствую сегодня в поселке Витязево. Находимся мы пока еще здесь. У меня сегодня две задачи. Забрать два подарка от подписчиков. Один подарок — это мешок с наливным полом. Остался от ремонта. Сейчас в первую очередь, скорее всего, поеду туда. Во второй, надо, не знаю, мне что-то прислали. Надо будет заехать в один из магазинов Анапы и забрать подарок. Я вам всем сегодня об этом расскажу. Ну и центральный пляж Анапы сегодня покажется нам во всей красе. Посмотрим, как там и что там. Сейчас за бортом плюс 3 градуса, холодно. И я вас приглашаю в сегодняшний мой день. Приятного просмотра, хорошего настроения. И самое главное, не забывайте ставить лайк, дизлайк, как вам угодно. Ну, просто не сидите ровно, жмите на кнопки. Поехали. Оп. Подарочек. Сейчас мы вот тарабаним на квартирку. И благодарю подписчиков. Вот уже первый стройматериал ко мне едет домой. Еще я сейчас кушал вкусный настоящий сыр пармезан. Вообще фантастика. Очень вкусно. А еще я кушал вкусный шоколадка и пил очень вкусный натуральный кофе. Вот так вот. Вообще очень приятно. Мне прям уже нравится времена года в них тут жить. Тут столько моих подписчиков живет. Я прям счастлив от души. Благодарю Ирину. И отправляемся вместе с вами к нам в гости. Сейчас у нас камнем преткновения стал санузел наш. Не можем в нем никак разместиться. Чтобы все было хорошо. Он, получается, у нас 3 с небольшим, ну там небольшим, почти 4 квадрата, правильно сказать. И вот у нас теперь дилемма, как здесь и что размещать. Скорее всего, дверку мы будем переносить сюда, к этой стене поближе, и тогда там что-то более-менее лучше получится. Ну и, собственно, все. Первый стройматериал на стройке века нашей. От души ура-ура! В общем, я приехал, забрал мешок и забрал еще вот такое вот послание для меня. Здесь целое огромнейшее письмо Юрия. И вот такой вот подарочек. Это магазин Мегамир мне передали. Москва, медальончик. На шею повесил и пошел. Такая красота. На ракушке причем, представляете, настоящая ракушка. Так, и Юрия Завроском здесь у речки Можепсин. Я думаю, что там отдельно наш Крымский мост. Сообщение мы отдельно прочитаем. Тут Ольга Кимовна это вообще очень прислала подарок. Я думаю, мы на каком-нибудь из эфиров обязательно прочитаем ее стихотворение. Может быть, с видом на море, что было интересно. Те, кто смотрит внимательно мой канал, знают, кто такая Ольга Кимовна. Это все хорошо запакуем обратно вместе с подарочком. Вот сегодня такой чудесный день. Вкусняшки, подарки. Прям не лето. Сейчас только что ребята подъезжали, квартиру ищут. Я им жены номер дал. Сразу же пошли ей звонить. Она себе просто тоже тут искала однушку, если вдруг продастся в Курске. И, собственно, что вот это за пакет? То есть это пакет из кукурузной муки, что ли, и он разлагаемый. То есть в Италии запретили, ну в Европе вообще пластиковые пакеты. То есть там мы живем здесь, пользуемся тем пластиком, который не разлагается. И засоряем наш окружающий мир. По ценнику он точно такой же, как и обычный пластиковый пакет. Но только он разлагается. Он, говорят, полежит чуть-чуть и начинает там распадаться на всякие волокна и так далее. То есть на ощупь примерно как пластик, но чуть-чуть помягче. И это на самом деле очень круто. Если кто-то слышал побольше информации о таких пакетах, я впервые на самом деле слышал. И говорят, Юра, ты же там переживаешь за экологию. То есть, ну действительно так. И вот одно из возможных спасительных весел, потому что пластик уже заслал всю нашу планету. А сейчас мы отправляемся на центральный пляж города-курорта Анапа на улицу Гребенскую.
Все очень быстро. И хотя в Анапе уже плюс 5, но все прохожие подняли воротники, одели шляпы и путешествуют по нашему солнечному городу. Потому что солнышко сегодня есть, хотя такая небольшая дымка на небе. Но это все на самом деле мелочи. Он сегодня переделал некоторые дела, еще остается немножечко. Но сначала для вас мы прогуляемся на море. Посмотрим, есть ли люди вообще на центральном пляже, какое у них настроение, с радостью ли они приходят к морю, или вообще там никого не будет. Мы с вами только вы да я, да мы с тобой. В общем, на самом деле вопросов много. Это будет интересно и прекрасно. И давайте же отправимся в это радостное путешествие навстречу с любимым морешком. Буквально недавно снимали на улице Гребенской, и сегодня мы также попадаем сюда же. Люди есть, прям какой-то большой выход. Девушка гладит кошку. Прям все происходит так, как надо, мимимишно. Ну, не сказать, что прям сильно холодно, руки без перчаток. В принципе, потепление плюс 5 это хорошее состояние. Потому что с утра я промерз во время купания, бежал обратно прям очень быстро. В машине сел, прогрелся и стало хорошо, тепло, уютно. Здесь уже совсем другие ощущения. Как-то резко, знаете, вот если бы постепенно температура понижалась, то с 20 до минус 2, это прям резкое похолодание и уход в минус. Хотелось бы, чтобы еще на месяцок у нас осталось лето. Ах, мечты, мечты. А теперь обратите внимание, насколько великолепно, без заборов выглядит проход по улице Гребенской на центральный пляж. Мы уже отсюда можем видеть наше любимое морешко, деревья стоят. Просто великолепно. Не поверите, запах шашлыка я чую. Откуда ты здесь? Прям даже интересно стало. Фото достойно заставки, перистые облака. Красота. Только ветер гуляет, гоняет опавшие листья и дарит нам ощущение осени. Но не все деревья еще сняли с себя зелень. Некоторые все-таки остаются при своих. Вот тополя не хотят. Платаны все-таки заставляют и ветер, наверное, и погода расставаться с ними. О, шашлык жарят вовсю причем. И запах весь идет туда. А у меня через полчаса кушать, все хорошо. Так что-то люди как-то очень быстро сходили на пляж и возвращаются обратно. Шаурма на мангале 130 рублей. Шашлык, свинина, мякоть 150. Конкуренции нету, можно ставить любые цены. Квас и лимонад по 40 рублей на разлив. Обратите внимание, даже здесь центральные пляжи выглядят совершенно по-другому, чем когда они в соборах. Ну и, собственно, даже было видно, вот, да, ты видишь море, ты понимаешь, что ты идешь на море, а не упираешься в забор пансионата Анапа. Пишите, как вам больше нравится. Может, конечно, заборы нужны и важны. Но почему, да, его влево-вправо чуть-чуть не сместить, чтобы по прямой можно было к морю всем людям выходить, а не сталкиваться с нашими российскими реалиями. Жалко, что так. Но это ладно, мелочи жизни. Кстати, я узнал, что по улице Краснодарская проход все-таки будет. Там была временная мера. И не перекрывают ее. Что тоже очень хорошо и радует. Тут мы видим, что, по-моему, частично водоросли убрали на некоторых пляжах. Видите, тут они остались. Печально говоря о том, что мы живем так же. В Анапе у нас водоросли есть. А здесь местами стало все-таки почище. Был прям весь берег усеянный. Чайки сегодня в такую погоду не летают. Они перестали быть перелетными птицами. Лебедей все еще не видно, не прилетели к нам. Но они на самом деле у нас давно уже, они на плавнях анапских, но на море пока их не тянет. 6,8 показывает температуру мой градусник. Море, ну вот, с водорослями с этим перемешку. А нет, мне кажется, не убрали, а песком присыпали. Потому что вот наступает, здесь все-таки мягко, это говорит о том, что там под низом водоросли.
Мне сказали, что для того, чтобы вот это все было убрано, да, администрации есть там должность, которую человек прозванивает всем арендаторам пляжа, потому что пляжи арендуются на 11 месяцев и заставляют работать арендаторов, то есть убирать, чистить пляжи, потому что у них ответственность за них. Ну, к сожалению, мы видим, что, наверное, человек в отпуске. Сезон отработали, теперь можно отдыхать где-нибудь на Карибском полуострове. А центральный пляж Анапы остается, как говорится, нам на разочарование. Так, я предлагаю, сегодня я уже много наснимал, в море дошли. Оно поговорит с вами, а мы помолчим, его послушаем и замерим температурку. И, конечно, не супер прям бешеное удовольствие наблюдать, как волны бьются о водоросли на берегу, но шум моря. Прям Джасмин по песку пролетел, красавчик, это прям мечта. Да. Дует сильно, здесь вот я перчаточки бы одел. На берегу не самая комфортная температура, вы сами видели, люди шли впереди нас, вышли из подарки, дошли до сюда, их сдуло с пляжа. Походу завтра нам не искупаться. Ну, об этом мы узнаем с утра. А сейчас наслаждаемся шумом прибоя Черного моря. Холодно, Арктика 8,9, температура водички, друзья. Ну и пора отсюда, наверное, сбегать. Вот еще люди пришли на рандеву с морешком. Диму, хорошего дня, до вечера. Сегодня обещаю какой-нибудь тоже интересный видеосюжет. У меня есть там даже несколько на выбор. Так что забегайте, поболтаем с вами, поговорим. Думаю, будет очень классно и интересно. А сейчас я пошел ежиться. Холодно. Арктика, Арктика. Прям чувствую себя как пингвином все вообще. Ребята, фоткаться пошли.
на фоне моря нашего холодного, классного. Ну что, друзья, я вам желаю всем вообще, чтобы сегодня был хороший, классный день, прекрасный вечер, пятница. Пускай сегодня сбудутся все ваши мечты, о которых вы мечтали. Ну и выходные будут для вас самыми нежными, сладкими. У нас немножко меняются планы на выходные. Возможно, Новороссийск произойдет с нами не в субботу, а в воскресенье. Ну, а завтра мы что-нибудь еще придумаем. В общем, выходные будут насыщенными. Не забывайте забегать на канал. Будут интересные видеосюжеты для вас. Ну а сейчас всем пока.